Демиксер, с вами Демиксер. И сейчас мы будем бороздить море на вот этом вот корабле. Но сначала я должен закупить серебра, ведь серебро это святое. Теперь мы улучшаем пушку. Все, и поехали бороздить. Ой, поплыли. Разворачиваемся. Так, по карте мы сейчас должны плыть вот на этот вот остров. Вот на этот. Все. Плывем. Пока мы плывем, я вам советую тоже скачать эту игру. Я в нее играю сам-то 2 дня. А вот и как раз кораблик. Перекладываемся на левый борт. О, да там целый флот этих кораблей. Сейчас будет эпичное пиратское сражение. -1. Абордаж. Второй тоже минус. Вот так вот. Я даже от острова не успел отъехать. Ой, отплыть. Как на меня уже напали. Ну, теперь вот плывем до острова. На острове меня будут ждать многие корабли. Так. Обходит. Ой-ой. Пиратское сражение. Потопили. Ой, он тоже, как я, стреляет. Давай. Лагает-то как жестко. Кит. Почти подбитый корабль. Все ради вас, подписчики. Я доплыву до этого острова. А, меня заметил такой же корабль, как и я. Он сильнее. Остров справа. Все, я уже вплыл в их империю. Хинг. Я уже близок. -1. Давай -2 сделаем. -2. И это какой-то остров шахмат.